Конечно, это будет звучать банально, но сон – это очень значимая часть нашей жизни. А если быть точнее, примерно 1/3 нашей жизни. Так давайте спать эффективно и продуктивно, ведь от сна зависит наше счастье, самочувствие, продуктивность на работе, достижение успеха, в том числе среди лиц противоположного пола. Если я вас этим замотивировал, то смотрите мое видео внимательно и восстанавливайте свой сон. Обсудим банальные советы, которые лежат на поверхности, менее очевидные, и также мои авторские наработки. Посмотрим, что из этого работает, не работает, что 50/50, какие-то гипотезы, ну и, как говорится, как это работает на самом деле. Обсудим вот это вот все. Итак, сначала расскажу о своих проблемах со сном. Они у меня очень сильные, были, по крайней мере, продолжительные. Все это буду рассказывать. Почему у меня в усмерть убит график? Почему у меня убит режим? Знаете, среди многих моих ребят, коллег, фрилансеров, они часто говорят: блин, я хочу восстановить режим. А я говорю: а какой именно? Опустим эти подробности. Я могу себе позволить не просыпаться по будильнику, могу позволить себе никуда не ехать там к начальнику. И, казалось бы, мечта, но часто я завидую тем, у кого нету такого, что их график годами, они не могут его восстановить, что я вот не могу проснуться по будильнику, по крайней мере раньше, что вот мне надо было, условно говоря, там 8 часов прийти к стоматологу или там к 9 часам быть на вокзале. Это был всегда для меня такой лютый стресс, вы не представляете. Я мог просыпаться в 14, в 16 часов. Я мог поспать там 9-10 часов и все равно не высыпался, да, и что самое неприятное, все процессы были неприятные. Засыпать было неприятно, я был бодрый, я не мог заснуть там час-два, лежал, просыпался сонный, ну, когда уже вставал, то есть уже нету никакой энергии, да, вот полный дисбаланс. Когда тебе нужно просыпаться, ты не чувствуешь бодрости, ты чувствуешь сонливость. Напротив, ночью ты такой бодрый, не можешь заснуть, вот это вот фигня какая-то. Потом сильные психологические проблемы также встречались, как тут написано, зачем просыпаться вовремя, если вообще не хочется просыпаться, да. У меня бывало такое, что я как бы понимал логикой, что мне лучше там просыпаться вовремя, это влияет на настроение, но когда я просыпался утром, я думал: блин, мне так плохо, лучше я вот понежусь в кроватке, потому что меня ждут какие-то испытания, сложности, агрессивность, я опять буду испытывать стресс, и хоть немножко в кровати я буду чувствовать безопасность, и я жадно просто спал до последнего, пока мне не становилось больно, пока у меня не затекала шея, спина, не болела голова. Я спал до талого, до последнего, как самый замотивированный человек. И вот только тогда, когда я понимал, что все, я не могу, что уже мне слишком дискомфортно лежать, мне приходилось вставать, начинать день. Да, вот такие вот бывали ментальные проблемы. Потому что во сне, в какой-то вот зоне комфорта удавалось как-то избежать реальности, избежать этих проблем, вот этот эскапизм, ну и плюс еще у меня не было разграничения работы и отдыха, да, то есть я как просыпаюсь, всегда был напряженный, и не было такого, что я закончил делать какие-то свои рабочие дела и чувствовал себя свободным. Нет, я никогда не чувствовал себя свободным, я всегда чувствовал себя как на контрольной, как на работе. Сурово, ребята. Также у меня есть зависимость от контента, по большей части от YouTube, я засыпаю под него, часто просыпаюсь с ним. Вот, я купил подписку премиум, чтобы там смотреть в фоне, чтобы все это слушать. Единственное, что я сейчас смог не слушать YouTube на улице, да, потому что, не люблю наушники, они то разряжаются, то все пятое, десятое, там, это опасно, поэтому я там и музыку, и YouTube особо не слушаю. Ну и тем более в метро я чаще еду, там тоже шумно на этой зеленой или салатовой ветке. Но вот ночью засыпать под YouTube и даже проснуться там среди ночи, там через 4 часа сна, и еще досмотреть, даже палец ударил. Вот. Потом, у меня также бывала тревожность, страшные сны, тревожность она такая общая, от разных факторов зависит, может, не знаю, кофе пью, энергетики,
Страшные сны меня, прям страшные сны не беспокоят, но вот бывает у меня резкое пробуждение, да, там кто-то в дверь позвонил, у меня сразу сердце колотится, да, а вот представьте, у меня есть страхи, что за мной придет полиция, и мне звонят, я открываю, там полиция, а это оказывается просто там участковые, там что-то там спросить, передать справку какую-то, там дать памятку о мошенниках каких-то, и все, а так в дверь кто-то стукнул, или там сверху, или там в окне голубь там что-то пошелудился, вот, и прям страшно. Еще у меня такой страх, я где-то раз в месяц уже на протяжении 5 лет просыпаюсь с мыслью, что меня обокрали. Я просыпаюсь, реально просыпаюсь, начинаю бегать, резко встаю, и где-то секунд 10-15 там проверяю, что украли, что оставили, только проверяю дверь, и только через 10-15 секунд я понимаю, что мне это почудилось. Вот. Это тоже не добавляет мне какой-то стабильности. Обсудим варианты решения, в какую сторону смотреть. Так, комфорт, понятное дело, ортопедический матрас, ортопедическая подушка, приятное белье, все, что связано с кроватью. Лично у меня белье пойдет, подушка типа ортопедического, матраса ортопедического нет. Я помню, когда приезжал в места, где шикарные матрасы, прям я утопал в них. Прикольно. Некоторые люди в комментариях писали, что «да нет, это я на полу сплю голым, там, без подушки или там на какой-то суровой подушке». Может быть, но это либо зависит от возраста, либо от привычек, либо, вы просто там сильно устаете, поэтому вам нормально. Вот. Потом также микроклимат. Нужно следить за темнотой, чтобы ночью было темно, и было бы неплохо, если бы у вас были, например, умные шторы, которые постепенно открываются и делают такое естественное пробуждение светом, да, то есть имитация восхода солнца, или может быть реальный такой восход солнца. Но так как, знаете, там бывает, проезжают какие-то там автомобили, там фонари какие-то светят, это может как-то нарушать, но у меня, допустим, есть умный будильник, и он действительно классно работает, он где-то минут за 15 до будильника включает подсветку телефона и так вот немножко имитирует восход солнца, это как-то так по-природному, в принципе. Вот, также про тишину не забывайте, и чтобы было там тепло и был чистый воздух, да, то есть вам предстоит такая сложная задача зимой согреть свою комнату, но при этом ее проветривать, значит, нужно открывать. Это, наверное, будет очень дорого стоить, особенно если это электроотопление. Идем далее. Банальность, конечно, но что уж тут поделать, следите за здоровьем. Следите за здоровьем. Я сейчас активно слежу по всем направлениям, там худею опять, или продолжаю. Вот, надо смотреть на те факторы, которые провоцируют вас просыпаться, мешают заснуть и все в этом духе. Например, это у меня мочеиспускание. Сейчас у меня там всего одно, там в течение сна, да, посреди ночи. Как я там, бывает, посплю часов 4-5, иду в туалет, и иногда могу дальше доспать свою порцию сна. Иногда понимаю, что не могу, я просто лежу там 3 часа в кровати, 2, и встаю, да. Вот. У кого-то это может быть там боли в животе, головные боли. Не терпите, ходите до последнего. Там платная, бесплатная медицина. Все возможности проверяйте, потому что так надо. Потом изучать вопросы стресса и гормона. Я там рассказывал, что, допустим, я сдавал анализы на тестостерон, у меня превышен, может быть, это влияет. Можно там сдавать на всякие эти гормоны стресса и подобного, там кортизол, пролактин. И, понятное дело, стремиться как-то к спокойствию. То есть нужно все свои гипотезы проверить, все метрики, которые вы можете изучить, и там проверять. Понятное дело, вот вредные привычки, вот эти вот кофе, сигареты, чаи, которых я пью много, надо от этого избавляться. Вот пока не могу, потому что у меня слишком много правил по жизни. Мне там и работать надо, и следить за питанием, и пока вот этим грешу. Стараюсь. Оптимальное питание, конечно, подобрать время. Допустим, часто бывало такое, что я плотно наедался в обед, и, понятное дело, мне в обед хотелось как-то поспать. Я был сонным, не надо такого. И также плотно наедаться перед сном также не лучшая идея. И еда, по большей части, должна быть легкой.
потому что тяжелая еда, вы устаете, там, сурово. Потом, технические решения. Также рекомендую использовать. Я совершенно случайно, у меня оказался встроенный режим в моем Google Pixel, и трекер сна и храпа, да, там включается ночной режим, телефон находится рядом со мной, и вот он мониторит храп, и я заметил, что вот раньше он у меня был около часа за сон, сейчас вот около 30 минут, но это, по-моему, зависит еще от позы. Вот, также он трекает активность, да, сколько, мне кажется, тут либо баг, либо он еще как-то вот там вот неправильно это все смотрит, но как будто я сплю меньше 5 часов. Вот, ну, не знаю, может быть, конечно, такое. Вот, также бывают умные будильники. Это либо, ну, какие-то браслеты, которые отслеживают какие-то ритмы, колебания сердца, и при помощи этого пульса понимает, в какой вы фазе сна находится. Некоторые говорили, что раньше были вот хорошие умные будильники, а потом обновили программу, и все, они перестали работать нормально. Вот в этом направлении можно смотреть. Ну и имитация рассвета. Это может быть и шторы поставить специально раскрывающиеся, можно там лампочки. Я думаю, там с Алисой и какой-нибудь умной лампочкой это будет очень легко сделать. Там на 1% поставить, там, допустим, Алиса, включи желтую лампочку. Алиса, включи желтую лампочку. Я не знаю, видно, не видно. Да и ладно. Вот, там разные отдельные устройства, умные будильники, они как-то там смотрят, вот как-то так. Потом храп, также вот важный вопрос, как я уже сказал, я его для того, чтобы понять, какая у вас проблема, насколько сильно вы храпите, нужно это мониторить. И некоторые записывали на диктофон, как-то пытались слушать, считать, но зачем, если есть программа, которая это высчитывает? Понятное дело, это зависит от позы. Если лежать на спине, вы с большей вероятностью будете храпеть. И вопрос позы сна, как лучше спать, он очень такой индивидуальный. То есть нету какого-то единого ответа. Мне кажется, что, скорее всего, время от времени менять либо на боку, либо на спине, потому что это полезнее там для спины, для лица, чтобы оно там не отекало, не сминалось лишний раз. Относительно расширителей носа, я пока предварительно, мне кажется, что они не работают, потому что я вот мониторил свой сон, и пока все говорит о том, что нету какой-то закономерности, чтобы количество храпа уменьшалось из-за этих расширителей. Но я пробовал такого формата. Если бы я пробовал другие расширители, может быть, но вот. Потом кто-то рекомендует какие-то капли, всякие растирающие масла, чтобы вы там шире дышали. Вот. Это пока все гипотеза. Но можно сходить к разным специалистам. Это лор, ухо, горло, нос, как говорится, да, и сомнолог. Они могут либо вам назначить какие-то операции, либо упражнения, рекомендации, дыхательные гимнастики, я не знаю. Вот. Потом рекомендации, которые у меня не сработали. Вот сила воли. Вот через волю вот так вот насильно вставать по будильнику. Я раньше пробовал. Это банально не работало у меня. Мне говорили, ты тряпка, ты... Ну вот представьте, я вот просыпаюсь сонный вообще до изнеможения. И вот единственное, о чем я думаю в течение дня, это как бы поспать. Причем 2 дня, 3 дня. Это могло, вот если бы я вот терпел вот целых 3 дня, да, чтобы там... не спать в течение дня. Это было просто невыносимо и не работало. И проблема в том, что если восстанавливать график сна постепенно, я мог его восстанавливать долго, где-то там неделю, там по полчаса в день. А нарушить я сон мог просто за один бессонный вечер, за одну бессонную ночь, все на смарку. То есть всегда ты, по сути, если раз в неделю ты тусишь, то все, вот всегда ты будешь находиться в режиме сбитого графика и в режиме его восстановления. Кто-то, то есть, ну не работало это у меня, не работало, и потом скажу, что в итоге сработало. Перескакивание без сна. Некоторые говорят, когда у вас сон сильно сдвинулся вперед, да, когда вы слишком поздно просыпаетесь, а вы просыпаетесь настолько
засыпайте настолько поздно, чтобы это было уже даже рано, да, то есть можно просто пропустить сон и перескочить и заснуть там, условно говоря, следующим вечером. Я пробовал, не помогает это, не помогает и все тут. Вот, у меня организм как-то быстро схватывал эту обманку и не срабатывает у меня. Вот, и как тут у меня написано, важно не только проснуться, но и хотеть жить при этом. Не хотеть что-то сделать с собой, с другими, с миром, как-то функционировать, чтобы голова не была ватная. Вот. Также можно пробовать мелатонин. Это безрецептурное средство. Это гормон, вырабатываемый ночью. Вот. Ну, есть некоторые другие более сильные, там, успокоительные, снотворные. Это уже я вам тут не советчик. Консультируйтесь со специалистами. Потом, вот моя интересная гипотеза. И вроде даже есть научные исследования, которые их подтверждают, только вот без ссылочек. Сами ищите. Может быть, я это выдумал? Это эффект Манделы? Суть в чем? Проводили эксперименты, говорят, что у человека биологически цикл сна, цикл бодрствования 25 часов. Как будто либо он привык к этому, да, может быть, раньше Земля имела сутки 25 часов, либо вообще с другой планеты, там с Марса. И вот так вот случалось, если спать максимально естественным сном. Там, по-моему, проводилось в каких-то помещениях, где, там человек сам выбирал, когда включает свет, выключает свет, когда спать, когда не спать, и там не было часов, то есть он не знал, как время, и со временем люди выходили на график 25 часов сна, то есть он такой максимально естественный. И получается, если жить по этому естественному графику, то каждый день ты будешь просыпаться чуть-чуть позже, там на полчаса, и все время будет сбиваться. То есть если тут условно, там, не знаю, полночь вот тут вот, да, а тут 8 часов при 8-часовом сне, да, то потом ты засыпаешь уже там в час, просыпаешься вот тут в 9, потом засыпаешь в 2 часа, просыпаешься в 10, вот это вот все. И я понял, как это решить. Да? Надо сократить время сна. Вот просто чуть-чуть сократить время сна, чтобы вы были чуть-чуть сонные все время, но зато это будет максимально продуктивно. Потому что вот такая проблема. У меня никогда не получалось заснуть пораньше, да, то есть, если я лягу пораньше, и да, для меня это очень важно, я сильно различаю, я всех поправляю, когда меня спрашивают, во сколько ты лег? Я говорю там в 10 часов, говорю, а чё ж ты не выспался? Я лег-то в 10, а заснул-то я... не в 10, а там в 22, конечно, я за это тоже ругаю. Заснул в 24 или в 0, там, в полночь. Люди тоже это путают. Вот. Нужно... Так, а что я говорил? Вот уже, наверное, я сонный. Сколько я успел? Там 5 часов поспать? Ничего, сейчас кофейка бахну и нормально смогу соображать. Да, короче, так, у меня никогда не получалось, вот если я лягу пораньше, то я не засну пораньше, я засну только тогда, когда мне организмом предрасположено. Все. И поэтому единственное, что в моем локусе контроля, это проснуться пораньше. Да, я буду чуть-чуть более уставший, там, более нервный, но зато я смогу это сделать. Те люди, которые могут заснуть пораньше, у кого это работает, пишите в комментариях, вы вообще, наверное, сверхлюди какие-то. Вот, либо вы просто очень сильно устаете, всегда выпахиваетесь и всегда готовы спать, я не знаю. Вот. Потом еще такое очень экспериментальное, я это пробовал, но очень рискованно, да, полифазный сон. Что об этом полифазном сне можно сказать, да, то есть сейчас у нас в обществе распространен монофазный сон, то есть примерно 2/3 мы бодрствуем, и 1/3 суток, 8 часов мы спим. И поговаривают, что раньше у простых работяг-крестьян был такой график, что они спали условно там 7 часов ночью, просыпались рано утром,
А потом в самый полдень, в самую жару они там спали часик, полчасика, полтора часика, и это вот было как будто максимально нативно. Я когда приезжал там к дедушкам, бабушкам в деревне, у них там в огороде была такая кроватка, на которой там дедушка часто спал днем, и это же было, по сути, вот, ну, нативно, то есть это вот само нутро просит, типа, вот, ты поработал, устал, а сейчас тем более жара, зачем в такую жару? Сейчас лучше отдохнуть там часик, набраться сил и потом продолжить. И с одной стороны, звучит очень эффективно, что у тебя, вот знаете, как обычно располагается график сна, то есть ты максимальную бодрость испытываешь где-то в пик, условно говоря, через 2-3 часа после пробуждения, и потом она постепенно идет на спад там, к самому вечеру. Вот, но если ты хочешь больше быть продуктивным, да, чтобы в конце рабочей смены ты там оставался продуктивным, если бы можно было там поспать в обеденный перерыв и заново второй пик приобрести, иногда работает у кого-то срабатывает в зависимости от рода деятельности, да, там физическая, не физическая, средняя, интегративная какая-то, переключение от питания и всего в этом духе. Но самая главная проблема, что я после микросна, там полчасика, час, я чувствовал себя просто убитым. Ну вот просто не получалось мне вот так вот поспать чаще чисто. И поэтому у меня пока на данный момент самое лучшее решение — это просто вот запрещать себе в течение дня ложиться. Да, потому что это обманка. Не надо тебе перелаживаться. Можно там присесть, вот это вот все. Но я даже стараюсь там заставить свою кровать, чтобы не лежать. Вот. Давайте еще рассмотрим разные гипотезы. Ну, то, что я назвал бифазный сон, да, то есть человек спит ночью и там в полдень он тоже вот тут вот немножко микросонит. Потом какие-то вот эти вот извращения, ну это прям какие-то Бальзаки, какие-то там сверхлюди, убермены так могут спать, Леонардо да Винчи, Илоны Маски и прочие нет мира сего. Вот. Также я видел какие-то статьи, какие-то странные, которые говорили о том, что люди спали 2 раза, но ночью. Да? Там не в обед и ночью, а вот ночью было 2 сна. И есть какие-то доказательства этому, что вот люди там, допустим, как зашло солнце, условно говоря, вечер, взяли, поспали, потом глубокой ночью просыпались, там чуть-чуть потусили и продолжали засыпать. С чем это связано? Возможно, это связано с тем, что, ну, необходимо, ну, нельзя долго спать, может быть, это из-за того, что там были какие-то печи, их нужно было заново затопить, потому что 8 часов печь не может гореть, сам по себе поддерживаться тепло, огонь, вот, но вот 4 часа может, и поэтому вот когда огонь потухает, ты подкидываешь дрова, там еще делаешь дела, там что-то смотришь и потом досыпаешь. По идее так тоже может быть, вот, но пока это... В общем, это то, на что стоит обратить внимание, попробовать, протестировать все гипотезы и все в этом духе. Также физическая и социальная активность. Ну, понятное дело, относительно качалки, ну прям ночью, прям перед сном, наверное, ходить не стоит, потому что вырабатывается адреналин. Надо смотреть, насколько ваш организм нормально к этому относится. Ну, там, не знаю, не раньше, чем за 2, 3, 4 часа именно заканчивать тренировку, да, допустим, вы засыпаете в полночь, а тренировка заканчивается в 21 час, допустим. Но это, это самое пиковое время, когда все тренажеры заняты, все самые сочные, потные вот эти вот тренажеры, не надо нам такого. Ну и живого общения, да, меньше высокодофаминового, рафинированного контента, который вас раздражает. Такой же раздражитель и стимулятор, как кофеин. Я думаю, что перед сном вечером смотреть не YouTube, да, а какой-то вот разряженный контент, там спокойные сериалы, фильмы не остросюжетные, не мотивирующие, и, наверное, даже не музыку. Вот, я заметил, что, допустим, когда я смотрел сериал «Клан Сопрано», я спокойно засыпал вечером, а когда я посмотрел «Слово пацана», первую серию вечером перед сном, что-то прям возбудило меня это все, этот динамичный монтаж,
что я понял, я не смогу такое смотреть. Короче, пробовать. Там цифровая диета. Диета не в том плане, что от чего-то отказываться, а там выбирать оптимальное время, как пищевое поведение, так и все. Ну, тишина и психика. Вот это самое сложное. Вот тут мем. Мужик должен иметь машину, квартиру, бабки. А у тебя что есть? Способность приглушать вой в голове, который сводит тебя с ума. Ха-ха-ха. Я готов на все, потому что не выдержу и секунды боли. Действительно, вот это вот какое-то самокопание, рефлексия, вот это вот самобичевание, какие-то вот мысли. Я отучился от этого. Буду стремиться, поделюсь своим опытом, но вот тупо, вот эти вот тупые советы, да ты просто устань, пахай. Ну, не знаю, так долго не получится на износ работать, пахать, чтобы, там, не знаю, только для того, чтобы заснуть. Нет, навсегда это не получится. Или там, да ты просто через силу там держись. Ну, я пробовал там несколько ночей засыпать без Ютуба, ну, очень стрессово, да, я вот, ну, не привык, это привычка. Вот, стремиться к быстрому засыпанию, да, то есть, ну, наверное, чтобы было быстрое засыпание, нужно и ложиться попозже, да, то есть нужно побольше активничать, ну, такой микроактивности, бытовой активности, чтобы не прям возбуждающая, такая простая, лайтовая. Это, во-первых, наверное, побольше morning-рутин, да, там всяких там масочки, зубы почистить, там, может быть, белье сложить какое-нибудь, там, микроуборка какая-нибудь. Вот, чтобы вы прям уставшие и как легли в кровать, вот за 15 минут, там, не знаю, высыпали, а некоторые там буквально через несколько минут. Вот, как вариант, в принципе, можно перед телевизором засыпать, но звучит не очень как будто. Но почему-то я чувствовал более полноценный сон, когда я засыпал перед телевизором, нежели чем через YouTube. Да, ну, имеется в виду, YouTube я смотрю через телефон, лежа в кровати и слушаю его. А тут я смотрю, тут у меня глаза устают, более... Короче, это все равно отличается, как бы это ни звучало странно. Вот. Ну и понятное дело, что иметь то, ради чего хочется просыпаться. Да, это вот... Это что, конец, что ли? Да, это конец был. То есть, если есть что-то, что вас драйвит, то, чем вы наслаждаетесь, какая-то цель, стезя, вам будет радостно просыпаться, и вы будете засыпать с мыслью, блин, я так классно поработал, надо набраться сил, поспать, проснуться к новым свершениям. Вот, в общем, как-то так, дорогие друзья, здесь я поставлю видео, да, которые буду рекомендовать, которые могли упоминаться. Это база, моя база по Назаренко, 10 условий для счастья, как быть счастливым. И также полный гайд на здоровье. Вот, пишите, какие рекомендации у вас работают, какие не работают. И очень интересно, что вы трекаете, как ставите будильник или нет. Я вот сейчас... Да, я, кстати, не сказал. Я в итоге восстановил свой сон, и уже больше месяца я просыпаюсь по будильнику примерно в 9 часов, в 10 часов. Это вот самое оптимальное для меня время. Вот, и мне это получилось после Турции. После Турции у меня как-то и с психикой стало получше, потому что я, ну, пересадил волосы, стало меньше комплексов, я больше поверил в себя, вот эта вот самооценка. Ну и плюс там я выработал привычку просыпаться пораньше. Это продолжалось дней 6, что ли. Вот, и в итоге, да, в итоге я смог, и за этот месяц, даже больше, я только один раз поспал ночью, не знаю с чем, ну, точнее днем был сонный, не знаю почему, может быть из-за приема финистерида, может быть из-за того, что я мало высыпаюсь, то есть сейчас у меня проблема слегка другая, что я как бы, у меня нормальный график сна, я просыпаюсь в одно и то же время, в целом лучшее состояние, но сплю-то я часов 5-6, а я не Илон Маск, чтобы себе такое позволить, и я буду пока думать. Скорее всего, я грешу на эти энергетики, на стимуляторы, на кофеины, никотины и прочие непотребства. Поэтому надо будет попробовать сделать такой детокс, где-то неделю потерпеть, может быть 2, посмотреть, смогу ли я поспать, там, не знаю, 7 часов здорового сна. Не 8, потому что, скорее всего, у меня будет сбиваться график. Вот, в общем, видосики, вот, смотрите, вот это,
подписывайтесь на канал. Кубай рулит.